Мы едем в новый дом на 2 дня. А куда? Ну, мы едем пока в дом. А куда? Не знаю куда. На речку Волгу. На речку мы На реку едем Волгу. ловить рыбу. А там еще дом будет, мы там будем спать. А шашлык мы будем делать? Конечно. Шашлык тоже будем делать. Сейчас мы будем переплывать на другой берег на катере. Пойдемте, а то что-то я уже Мы сам даже пососал. утеплись. Вот. Мы уже Я давно сам стоим, даже да. Мы приехали. Сейчас на лодке будем переправляться через реку. Такие вот домики стоят. Маленькие. На берегу реки. Там у нас ждет катер, в котором мы будем ехать. Такой вот пирс длинный. Там уже стоят, готовятся к пересадке. Река. Красота. Люди рыбачат. А мы поехали. Помахай, скажи. Я на лодке, привет. Я поеду в большое путешествие. Мы сейчас туда поедем. Лево, На другую сторону, да. лево поедем. Софи, ну чё? Вы готовы, Командуй. дети? Да, капитан! Готовы, дети? Да, точно, капитан! Чайки столы. Ладно. А то дует сильно. Включаемся, когда приедем. Брызги вообще плещут. Димас, ты уже весь сырой. Все еще едем. Русский контент.
відпочиваємо. Так, мы приехали. Огонь. Очень было это. Швартуемся. Сиденье, что ли, сырое? Где сырой? Эй, Ну, я это... песики. Боится. Я не могу, он тяжелый. Щеночки. София, ну как тебе было? Классно. Щеноки. Мы приехали, разбили лагерь. Теперь собираем веточки, чтобы разжечь костер. Мы находимся в тайге. Сейчас мы разведем костер. Вот. Будем ужинать и готовиться ко сну. А завтра встанем и пойдем ловить на рыбалку рыбу. Большую. Вообще классно. А пока мы собираем ветки. Вот, смотрите, мы собрали. Кидай. Мы разжигаем костер. Ну все, процесс пошел. Увидимся с утра. Да. Пока. Привет, вы на канале Запестов. И сегодня у нас второй день. Мы проснулись и будем завтракать. А потом ловить рыбу. Я пока катаюсь на самокате. Завтрак у нас будет Несквик, шарики Несквик. Да. А там где-то она отказалась. Держи ровненько. Молочко. О, дым прям летит. Ага. Киса там спряталась. Киса, ты что тут бродишь, а? Киса, скажи привет. Привет. Киса. Киса. Не хочет играть киса. Да, кушаю. Кушай, кушай. Сейчас пойдем рыбу ловить. Смотри, сделали рыбку. Вот. У нас поклевала, только мы не успели. Она уже ушла. Вот и мы тут стоим тут. Он клюет опять, клюет. Подожди, сейчас. Вот такую мы рыбу поймали только сейчас. Ничего себе, какая большая. Ага. Ну, кидай в этот. Мы уже вон А где салфетки-то были? София рыбак. Да, Софи? Да. Ты рыбак, Софи? Да. Танец. Теперь танец рыбака давай. Вот киска пришла смотреть, тоже смотреть на танец твой. Ничего себе, какой у тебя танец рыбака. Рыба! Ну что, ее засолить можешь? Мы порыбачили. Сейчас мы будем готовить лов. Вот такой у нас там. А мясо у нас скворчит, да? Сейчас поджарится, потом будем дальше добавлять ингредиенты все, да? Да, мы готовим. Там Никита снял шапку. Так. Так дальше вам покажем потом. Вот красота у нас какая получилась. Почти съели все, весь котелок. Вот. Вот сейчас у нас вечер. Мы тепло оделись. Очень холодно. Вот. А мы уже съели там
Мы не сняли, что приготовили там, ну и что. Да, Никита? Никита вообще в шоке. Что делать? Никита, Не буду. Не буду. вон у нас уже там закат Да, вот. почти. Смотрите, какая там красота. Хотите, я вам пойду покажу. Там этот домик есть. Давайте я вам покажу. Мы сейчас пойдем, куда я обещала. Вот. Смотрите. Вот у нас тут собачки. Вот они вон там. Собаки гуляют. Туда мы идем. Туда. Вот. Пошлите. Так, тут все собачки спят. Ну, это очень хорошо. Ну, та белая сидит. Так. Пошли, тут собачка обходим. Так. Идем сейчас. Идем туда. Сейчас. Вот. Я собак боюсь, конечно. Ну, пошлите. Нет, не догоняют. Тут как раз нас идут. Так, вот мы уже идем. Вот. Так. Смотрите, я вам сейчас покажу все. Тут. Так. Первое. У нас будет... Сейчас я залезу. С камеры попытаюсь. Вот так. Так. У нас тут вот такой диванчик. Там еще что-то лежит. А в другом у нас что? У них тут баня. Вот. Баня. Вот. Я вам с другой сейчас стороны. Тут я сейчас пролезу. Тут железка, штука такая. Так, давайте сейчас побыстрее, потому что это очень классно. Тут вот вода вот такая. Сейчас вот мы перепрыгнули, тут такая лесенка наверх. Вот там тоже можно разглядеть баню у них, ну, там отели. Там, вы знаете, там диван. Вот мы ловим рыбку, не рыбу, ну не рыбку, а я хотела сказать, что рыбку или рыбу, сказала рыбку. Так, вот у нас вот такое вот тут помещение, вот такое. Тут все лежит, короче, мы уже на втором этаже. Вот видите. Вот там где-то дом, ну, там деревянный. Тут еще, смотрите, мостик есть. Так, сейчас покажу. Вот такой мостик. Я сейчас прихожу. И тут я тоже убралась. Тут можно поглядеть. Тут есть такой. Тут вот так. Всё. Вот так, вот так. Можно тут посидеть, посмотреть, тут клюет или нет. Вот. Ой, тут лодка плывет там. Вот видите, там такая точка. Тут, тут вот такие. Пошлите. София ловит рыбу. София клюет? Нет. Не клюет? Не поймала. Не поймала? Давай еще закинем. Давай. Подписчики, смотрите, я ловлю рыбу. Смотрите. Если вы ловили рыбу, ставьте лайки и напишите на комментарии. А я пока ловлю.
А я куда кручу? Все правильно. Ты молодец. Ты вообще молодец, да? Молодец. И огонь чего не сделала. И рыбу сама ловишь, да? Вообще молодец. А у нас прям гладь. Нет? Поймала, вон, маленькую красную. Вон она. Шутка. Это не настоящий. Мы сейчас Что будем написать? ужинать, Ничего, мы не половили солили. рыбку. Вот, уже ночь. Вот, Фонарь. Нас освещает фонарь. да. Вот, тут у нас есть Магия. огонь. Магический фонарь. И огонь у нас есть. Вот. И костерчик, да. И костерчик. Мама сидит с Никитосом. Дед, Алина. Собаки гуляют. Да. Да. Ну все, до завтра. Пока, телефон. Ну, ботинки тебе не стоит. Всем привет! Вы на канале Суперстарс. Сегодня мы с папой катаемся на лодке. Это в грибу. Берегу. Софи, качок. Качок, Софи. Да, только я не туда плыву. Смотрите, я грибу вот так. Я на маленькой сижу почему-то. Почему-то тут только это маленькое и большое есть. Непонятно. На улице не жара. Жалко, это осень. И мы сегодня поедем домой. Без интернета 3 дня. Я уже интернет не буду смотреть. Давай, правой греби, вот ты больше. А то сейчас врежемся вон там. Я могу уже одной, как это называется? Весло. Да, веслом одной гребсти. Я уже даже разворачиваю. Давай туда, вон прямо. Куда? Туда. Так говорит. Вот мы уже приехали. Наше путешествие закончилось. Мне очень понравилось. Это очень классно. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. И не пропустите мои дальше видео. Кстати, мы на реке Волги ехали. Пока. Ставьте лайки, нажимайте на колокольчик и подписывайтесь на мой канал. Пока.